Noordbank. The next station is Noordbank. В основном, в принципе, можно найти определенные средства, и это смешно. Но для меня психология современная, она очень молодая, она очень еще такая мачо, и она очень поверхностная. Ну, они как бы поверхностные слои пытаются изучать, но поверхностные они никогда не смогут с помощью external observation. Мы, как я вчера написала, это Мариэля, ну, это получается жена Роберта, Мелани. We are much more harsh on ourselves than others. Шар вообще, он даже не спросил. Но я накрутила, потому что он сначала спросил. Ну да, я как бы люблю. Так, в том-то и прикол. Накрутка почему происходит? Если у тебя какой-то есть блог, то я знаю, что у меня по отношению к менеджерам обычно